здоровья. Слава богу, работаем. Болеть некогда. Огород сажаем, убираем, делаем. Родные, папа помогу, брат помогу. Можно, да? Хватает. Внутри могу сделать. İçinde bir taşın taşı şartı var şey. İstanbul'da. Yoldaşım şartı. Уже старенький. Пенсионер. Да, уже да. Прилично пенсионер. На хабаках всю жизнь трудились. Тяжело, но Здесь только двоих живешь, да? Руслан, я старший умер. Это я здесь днем, кровать у меня там, потому что днем туда-сюда, то выйти надо, вон, дергать помогаю. Сорняк тоже надо. На третий день меня слышат. Сюда постой. Фамилия Абдулганиев. Абдулгалиев. Абдул. Абдулгалиев. Да. Сколько лет? Мне 40 лет уже исполнилось. Семья нет у вас? Семьи не был, да и женат ни раз не был. Не женат. Не женат вообще. Никто не... Почему? Ну, никто не хотел. Пенсия была изначально маленькая, никто не помогал. Ну, 2 года я сам учил руку заново. А огород я в 2005-м только научился. Все сам начинал заново учить руку делать. Потихоньку, и вот так я сам... А на рука... Рука это ранение пулево-осколочное было. Нам... Разрывная пуля. да, Подождите. одним словом. Когда были рука, где были... Скажите нам камеру. Непосредственно на границе был. Мгм. Таджикистана. До границы в 10 метрах было. Непосредственно. Напали на меня чуть от наших, в стороне уже с нашей территории напали. Но это засада была. Меня караулили. Но благо я с оружием был, я принял бой. Спокойно, не побоялся, принял бой. Оторвал провода, вышел на Министерство обороны, вышел на наших, чтобы прислали помощь. И до тех пор я держал оборону один. После уже охрана прибежала и пулеметчики отбили меня. Вступили, и я уже назад вернулся без одного патрона, ни единого. Сразу же перевооружаться начал. Перезаряжаться, все делал сам один. А после уже с рукой вот так и получилось. Все знакомые у меня и на таможне. Ну, я полностью связь налаживал там. Между таможней, между позициями, плюс до Министерства обороны. Связь. Даже там меня связисты хорошо знают. По голосу определяли. Чтоб чужой никто на связь не выходил. Все. А полностью и Богбаши я прошел. Ну, с самого начала я там был. Командующий Бирюбаев, но он уже командующий объединенный, в отставке, правда. Все, так. Под его началом там начали. Ушел я, понимаете, я мог и не ехать. Я связист. Но молодых я не хотел посылали, чтобы я в армии лично подошел к своему командиру взводному и попросил, чтобы он командиром части поговорил, чтобы как подготовленного меня дембеля отправили. Потому что молодой не готов был. Мне еще приходилось, я был командиром отделения, но изначально я готовился на КШМ, командно-штабную машину. То есть на рации и телефоны я после уже сам обучился. И поэтому я полностью мог один работать и по телефонам, и по радиостанциям непосредственно. Вы нам скажите, самый сильный день, там, самый сильный случай, как были там Баткенские? Ну, впечатление. Самое обидное, когда погибают. И на моих глазах, например, вот отсюда с бригады лейтенант лично погиб. Я лично смотрел, как он на мине подорвался. Помимо него, еще охрана егошняя погибла тогда. Потому что взрыв был очень большой силы, потому что боевики работают ночью. И они просто на тропу. А ему необходимо было проверку провести там. И он просто по тропю заминировали. И это я вышел тогда с КШМ, я только наряд сдал, ночное дежурство, и вышел просто на воздух. И вот как раз на моих глазах это все произошло.
после стрельбы уже там было, ну, как погибшие, что конкретно ночью случилось, я не в курсе. Ну, что-то погибшие были тоже люди. Вот так. А после приходилось многим, да, мне. И молодым помогать. Связистов как таковых не было. Обучать еще приходилось. Сразу же, как, что работать. Главное не бояться. Потому что пальба увидел, не надо бояться уничтожать, да, врага. Не надо там бегать, команду спрашивать. На то это боевые действия. А если ты будешь бегать и не в курсе, побежишь, можно убивать или не можно, пока ты добежишь, самого 10 раз убить могут. Поэтому надо решать оперативно мужские решения, как военнослужащий. Потому Родина и дает нам такое право, да, защищать Родину, не спрашивая там у кого-то. Это должно быть здесь, в груди. Тем более я пошел, я знал, что у меня мать дома, родственники здесь остаются. Там. Да и не только я, за многонационально у нас. У меня и друзья, и киргизы, и русские, вот здесь знакомых, очень много. Я за всех воевал. Нельзя было сюда допускать. Потому что и так паника везде, это кошмар, что был. Вот это все необходимое делать. После этого кто-то помогал? Нет. Соцзащита, сколько телефоны спрашивали, за 20 лет ни одного раза, ни раз гуманитарка. Это вот, пожалуйста, военные мне начали помогать. То есть все. Больше нет, ничего нет. Да. Ни одной, ни организации, ничего не помогает. Только вот свои ветераны, кто непосредственно, они и помогают. Понял. Больше ничего. Урматтуу мекендештер, мына азыр уктуңуздарбы, көрдүңүздөрбү? Мына азыр Баткен коголаңында бардыгын айтып берип атат мынакей. Башынан өткөн нерсесин айтып берип атат. Андан сырткары, урматтуу туугандар, чыныгы бүгүнкү геройлор, чыныгы баатырлар мына ушулар. Себеби бизде ошол 99-жылдары биздин кыргыз элин эмне деген гана кыйынчылык күндөрдөн сактап калган мына ушу баатырлар. Өкүнүчтүүсү, кыргыздын мына ушул баатырларына бүгүнкү күнгө чейин бир көзгө көрүнүктүү бир жакшы жардам бербегендиги аябай бир өкүндүрөт. Урматтуу туугандар, урматтуу мекендештер, жөнөкөй инсандардан дагы деле чыгып келген канчалаган кайрымдуу инсандарыбыз бар. Көптү көрсө көл болот. Эгерде кайдыгер карабайм, мына чыныгы баатырларга мен жардам берем деген инсандар болгон болсо, мен агабыздын ар биринин номерлерин айтып келатам. Мына Баткен коголаңынан жарадар болгон, Баткен коголаңынан ден соолугунан айрылган инсандардын бүт номерлерин айтып келатам. Каалаганыңыздарга, урматтуу мекендештер, колуңуздардан келишинче кайдыгер карабастан бүгүнкү Рамазан айында жардам берип калыңыздар. Можно ваш номер, телефон? Номер, как номер? Сейчас, 0771, сейчас я вам скажу. Бул участок өздөрүнүн бурага жеткилгез, Это ваш номер, да? Урматтуу туугандар, 771 менен 36 68 61 36 68 61 ваш номер, да, этот? Ушул номерге байланышсаңыздар, как вам зовут? Руслан. Руслан агабыз мына өзү алат. Колуңуздардан келишинче мына бир гана апасы менен жашайт экен. Жардам берсеңиздер болот, туугандар. Анан биз дагы көрүп атасыздар, баяндай эл көрсүн деп ишибизди жасап келген эмеспиз. Бул видеолор дайыма чыгып келген, дагы деле чыга бермекчи. Бул эл көрсүн эмес, урматтуу туугандар. Бул үлгүлүү жумуш. Кээ бир көз эмес, көкүрөгү көрбөй аткан караңгы инсандар мына ушул иштерди көрүп койгонсо экен, Аллахтын берген ырысысы менен бөлүшсө экен деп айтып, ушул видеолор чыгарып атат. Анан отчет катары эл жиберип атат аманаттарын, элдин аманаттарын бөлүшүп жүрөбүз буюрса иншалла. Это от нам помощь вам. Спасибо большое. Нам все мигранты, там сейчас Киргизия работает, Казахстан работает, все сейчас нам именно у вас помогает. Не забывайте, главное, родину. И родных своих тоже не забывайте. Вообще, отечество нельзя забывать свое. Спасибо большое. Мына урматтуу мекендештер, жашаган жерин көрүп атасыздар. Мен колумдан келсе бүгүндөн баштап ушул инсандарга жардам бергим келип турат. Бирок башыбызда бир топ жумуштарыбыз бар, көрүп атасыздар. Бүтпөй аткан комплекстерибиз бар, канча иштерибиз бар.
Индияга апарып келе турган бейтаптарыбыз даяр турат. Мына ошол инсандардын аягына чыкмайча кийинки жумушка өтүш кыйын. Эгерде мүмкүнчүлүк болуп калса келиңиздер биргеликте сапарлаш болуп ушул инсандардын муктаждыгына себепкер болойлу. Баарыңыздарга чоң рахмат, орозоңуздар кабыл болсун. Спасибо вам. Вы чистый, точно этот герой. Наш герой, да? Правильно это? Герой нашего времени. А? Нашего времени. Ошче. Я. Жалаатын коому менен, Жалаатын ардагерлери, Баткен согушунун ардагерлери менен Ош шаары биригип, орто фонд кылып, крышасыны, мыналарын алмаштырып, үйүнү полный ремонт кылатырган болуп, өкмөт жактан жардам болбосо өзүбүз чогултабыз. 1000 сомду 1000 сомдон таштай турган болду ортодо. Да его надо Орто фонд. сносить. Он уже Эгер ошол такой. башталганына эртерээк аракет кылыңыздар. Мен да колуман келишинче биз Актин фонду жардам берели. Макул. Бир жакшы нерсесин көтөрүп беребиз буюрса. Апастай инвалид. Биргеликте ушуну аягына чыгарайлы. Кылайын. Кудай кааласа кылалы. Да, Руслан? Ладно, спасибо вам. Дай Бог здоровья. Этот после новый дом жениться надо вам, хорошо? Так что сейчас начинайте, ищите девушку хорошую. Хорошо? Скоро новый дом будет. Или этот дом ремонт сделаем, вот брат сказал. Да. Хорошо? Совместно Не переживайте Да, только. я не переживаю. А вы по уму Если бы сделайте, переживать, дом извините, сделайте, давно а уже там потом можно было женитесь. оказаться, если честно. Мы вообще это Баткенское, вот это объединение, там Джалабадские, там Ошские, областной Баткенский собираем и ремонт сделаем. Руслан, Ну, хорошо? многие же ребята были там. Мы тоже хорошие помогаем.